Пирожок. Привет. Ты всегда рядышком со мной, да? Любимый песик. Сейчас будем колбасу вареную жарить. Не шашлыки, но не жирную колбасу. И помидоры. Да, жирную я не ем колбасу. А он, главное, сидит тут рядышком, как костра. Ой, ты как боляка, ты любишь на камеру. Сидеть. Дай лапу. Да. Молодец. Сидеть. Лежать. Лежать. Молодец. Умный здесь.